купаться, и у нас что-то здесь нахмурилось. Вот на трассу выехали. Прям очень хмуро, солнышко пропало. И вот думаем, не вернуться ли нам обратно. Ну что-то как-то очень хмуро стало, да. Бу, Злата уже в купальнике сидит, Бу. Она уже готова. Да. Мы подъезжаем к озеру. Уже подъехали. Ну, уже подъехали, можно сказать, да. Будешь купаться? Навряд ли. Что-то у меня уже нет желания. Почти что высох. Озеро. Красиво здесь, конечно. Да, хорошая такая местность. Молодежь посидела, костер зажгли, уехали. Мы здесь. Погрелись они здесь, посидели на лавочке. В общем, надо тушить. Да, потушим, а то так будет дальше. Оставлять нельзя, сейчас сухо. очень Трещит сухо. еще, да. Дождей нету. Прям, чтобы никуда ничего, никакие искры не полетели. А мне сегодня приходило сообщение, что пожароопасные дни. Да надо думать, жара Жара, стоит 30 сухо. градусов. Все сухо, везде сухо, трава сухая, что искра полетела и все. А трещит так. Вот там место тоже для шашлычков, наверное, сейчас дойду туда. Смотри. Сюда хорошо с палатками. Мусорный бак. Да, здесь в жаркие дни солнечные очень много народу. Мы приезжали в прошлом году, очень было много народу. Да, вот кто-то соорудил лавки, стол. Это, наверное, накрывает каким-нибудь, может быть, тентом, когда дождь. Не знаю, зачем, для чего. Ну, что-то соорудили. А это, наверное, мангал. Здесь тоже заход вон в воду. Ну, камыши. Желтые буйки стоят, скорее всего, наверное, границу показывают. Да, вот тут желтый буек, там желтый буек. Красота. Сереж стоит. Кто-то купается, слышите, кричат? Не знаю, на том берегу, не знаю, на этом берегу. Но кричат. Видимо, кто-то отдыхает тоже. Слушай, а костер сильнее разгорается, да, надо тушить. Сейчас будем собираться, поедем. А то вдруг приедут сейчас. Они же? Ну, может, отъехали, да. Да нет, они собрались. Прям Хотя, да. капитально собрались. Они все бутылки забрали. Не начатые. Туши. Разожгут. Сейчас потушим. Может, конечно, дождь пойдет. Со вчерашнего дня грозу обещали, никак не начнется. Никак не начнется. Угу. Время 12 ночи. Ага. Прыгает, скачет. Пошли домой?
Сейчас. Попрыгаю еще один раз. Ну, Злата, 12 часов ночи. Давай, еще раз я тебя подниму. Давай. Последний. Он будет последний. Что такое? Все? Все. Иха! Можно сорваться. Пойдем спать. Еще можно сорваться самой. Злат, время 12 ночи, пошли спать. Сейчас немного попрыгаю. Ну давай, попрыгай, чтобы быстрее уснула. А то надо силы стратить. Правильно говоришь. Силы Надо трать. трать силы. Сильно трать. Ага. Ага. Поэтому надо прыгать до утра. Не, до утра не пойдет. Давай еще минуту и пошли. Смотрите, я танцую. Пошли! Ой, здесь какой запах пошел? Это шишечки добавили.